Добрый вечер, вы смотрите Якутия Лайв, с вами Сергей Михедов. Сфере образования в нашей стране уделяется особое внимание. 2023 год объявлен президентом годом педагога и наставника. Дальневосточную ипотеку теперь могут получить учителя и врачи. Правительство региона также не остается в стороне. В Якутии учреждена премия главы республики Айсена Николаева лучшим учителям. В следующем году премию в размере 100 тысяч рублей получат 36 педагогов-наставников, как знак признания их заслуг перед обществом. О планах и проектах по развитию сферы образования мы поговорим сегодня с нашей гостьей, первым заместителем министра образования и науки Якутии Алевтиной Аргуновой. Добрый вечер, Алевтина Петровна. Добрый вечер. Ну, для начала расскажите о том, какие задачи стоят перед министерством на ближайший учебный год. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Да? Но у нас в этом году всегда новый учебный год, он всегда приносит новые изменения. И мы считаем, что вот в этом году у нас с августовского совещания работников у нас уже была поставлена федеральная повестка. Это у нас создание единого регионального образовательного пространства. Она включает эти единообразие школьных программ, это внедрение федерального государственного образовательного стандарта для учащихся первых и пятых классов, которые направлены как раз на формирование функциональной грамотности наших обучающихся, ну и также, чтобы наши знания были практикоориентированные. И в целом вообще у нас в этом году очень большой упор сделан на гражданско-патриотическое воспитание, но мы считаем, что в новых условиях это очень актуально. И как раз-таки мы, выпускники, наше общество, это в основном выпускники российской советской школы воспитания. Я думаю, что те традиции, которые были заложены в основе советской педагогики, они сейчас найдут свое отражение, но уже, скажем, в новых условиях. Это у нас проведение классных часов, у нас в этом году введены разговоры о важном, то есть это у нас еженедельно, по понедельникам у нас проводятся классные часы, где могут участвовать даже приглашенные гости. Это в рамках съезда мы приглашали депутатов, делегатов. У нас в Дне государственности участвовали и министры республики. То есть это люди, которые, люди должны знать, чем дышит общество, чем дышит сегодняшнее наше образование. Я думаю, что это тоже новое веяние, это быть на связи со школой. В этом году у нас тоже инициирован проект, это создание, выделение ставок советников, директоров по воспитательной работе и по работе с детскими общественными организациями. Это тоже, наверное, хорошо забытое старое из советской педагогики тоже, потому что нам нужны педагоги, которые работают непосредственно, не только там занимаются, скажем, выполнением каких-то отчетов, а занимаются также и общественной работой, и очень отрадно то, что будут выделены у нас федеральные средства на содержание этих штатных единиц. И, несомненно, в 2019 году по инициативе нашего Ильдархана Айсена Сергеевича Николаева был у нас инициирован проект исполнения гимна. И в этом году для нас, для нашей республики, для педагогов и вообще для общественности стало отрадно то, что эта традиция уже у нас распространяется на все школы всех субъектов, то есть на всей территории Российской Федерации. Мы считаем, что с поднятия флага, исполнения гимна как раз-таки может зародиться основа того патриотизма, который мы должны сегодня формировать в каждом юном гражданине нашей республики. Но я напомню, мы работаем в прямом эфире. Задать вопрос гостю программы можно по телефону 42 14 39, ну или по номеру горячей линии в мессенджере WhatsApp +7 914 235 05 02. Ну что ж, учебный год в самом разгаре. Какие нововведения ждали школьников страны, региона в новом году? Может быть, появились новые программы обучения или есть изменения в экзаменационной системе? Здесь у нас, скажем, есть нововведение, да, у нас буквально вчера у нас прошло первое заседание Координационного совета. У нас есть очень много, хорошо сложилась система в республике
детских общественных организаций в связи, значит, с тем, что у нас на повестке стоит гражданско-патриотическое воспитание. У нас тоже в республике есть сеть патриотических клубов. У нас есть военно-патриотических клубов. У нас это классы юнармии, у нас есть казачьи классы, да. То есть все вот эти вот общественные организации, которые на сегодня существуют, они должны объединиться под одним общим, в общем, движением, которое называется «Российское движение школьников». Я думаю, вот как раз вот инициативы наших школьников, которые у нас будущие граждане, да, нашей Российской Федерации, вот, должны формировать свое пространство для общения, да, вот, свои какие-то вот детские инициативы. Я думаю, что вот это движение там «Орлята России», «Мы будущее России», вот тот же конкурс, который был объявлен недавно, это «Смотри, это Россия», тоже был инициирован нашими якутскими школьниками. И сейчас вот к этой акции у нас присоединились почти школьники со всех субъектов Российской Федерации. Я думаю, что это тоже очень важный момент, который мы тоже должны учитывать. Действительно, патриотизму сейчас уделяется особое внимание. В связи с объявленной частичной мобилизацией появились новые меры поддержки для детей, чьи отцы отдают долг Родине. Расскажите подробнее, кому положена помощь. Ну, как с первых дней, да, вот начала еще мобилизации, и вот, как мы знаем, в сентябре вот, как у нас началась частичная мобилизация, и указом главы республики Арсеном Николаевым у нас издан указ, который предусматривает комплекс мер для поддержки семей, которые в данное время вот находятся, скажем, на передовой позиции, да, и задействованы в специальной военной операции. Здесь у нас очень хорошо вот, слаженно прошла работа на межведомственном уровне, надо отметить, потому что здесь это не только услуга оказывается в сфере Министерства образования и науки, это комплексная, скажем, мера поддержки, вот, которую мы буквально вот за эти дни у нас очень вышло много нормативно-правовых актов, которые регулируют деятельность, во-первых, межведомственного взаимодействия, как оказать эту услугу. И вот вторая, это, наверное, по алгоритму оказания этих мер поддержки. Здесь мы тоже понимаем, что заявитель, он, ну, помимо того, что вот сейчас он находится тоже, скажем, ну, в таких психологических условиях, да, он не должен вот бегать по инстанциям, там, доказывать, там, какие-то справки приносить. Поэтому у нас по принципу вот единого окна, это в многофункциональном центре или по электронному порталу может обратиться, и буквально вот от него требуется только вот подача документов, заявление, в котором указывается вот перечень вот всех тех мер, которые у нас указаны. Но по линии Министерства образования и науки у нас есть 5 мер поддержки. Это оказание бесплатного питания, бесплатного горячего питания для учащихся 5-11 классов. Также освобождение от родительской платы за присмотр и уход. Это касается не только государственных, муниципальных дошкольных учреждений, но также и частных дошкольных образовательных организаций. Следующая мера – у нас предоставление бесплатных путевок. Это для оздоровления детей, семей, да, мобилизованных. И так как мы также регулируем, да, вот проводим государственную политику в сфере профессионального образования, у нас тоже есть мера, это выделение специальной стипендии для студентов, которые обучаются в очном формате, для студентов среди специальных учебных заведений и высших учебных заведений. Ну и вот 5-я мера, она у нас касается приоритета при заключении целевого контракта, договора на целевое обучение. Потому что вот мы Министерством образования и науки проводим целевое обучение как за пределами Республики Саха-Якутия, так и в рамках тех цифр, которые у нас есть. Освобождение родителей от платы за присмотр и уход за детьми. Куда подавать заявление? Вот, как я уже сказала, у нас есть принцип единого окна. Заявитель
Это может быть родитель, если, например, мобилизованного, да, или если у него есть законная жена, да, скажем, супруга, или, возможно, если он не женат, то брат или сестра. То есть это есть специальная юридическая как бы процедура, которая определяет степень родства. И приходит и оформляет заявление. И вот самое вот главное, наверное, вот на этом моменте, вот мы в течение 3 дней должны эту меру оказать. То есть на этапе, значит, вот подачи заявления Министерства труда, значит, они начинают как бы вот первичную обработку документов, связываться с военным комиссариатом. И здесь вот надо, наверное, тоже вот как бы упомянуть тот факт, что мобилизованным, и он считается, когда он уже зачислен приказом в то или иную военную часть. И вот с момента вот, значит, зачисления у него начинается оказываться эта мера поддержки, то есть за период прохождения мобилизации. После этого, значит, этот список поступает к нам по закрытым каналам, по информационным каналам, она поступает в Министерство образования, вот мы начинаем обрабатывать. На сегодня вот у нас уже цифра известная, уже поступило более 2000 заявлений. Сегодня вот мы, Министерство образования, у нас в работе находится уже 23 заявления. Вот позавчера вот мы в социальных сетях видели сообщение, что 26 семей уже получили вот первую меру поддержки, это вот 200 000 рублей, которые оказывает Министерство труда. А далее вот мы уже начинаем сейчас, у нас при Министерстве создан штаб по мерам, значит, по реализации мер поддержки. То есть, кроме этого, у нас созданы такие же штабы при муниципальных управлениях образования, потому что многие у нас, как вы знаете, школы находятся, и дошкольная образовательная организация находится на территории муниципальных образований. И вот наша задача – это скоординировать, ну и чтобы вот без особых вот причин, без особых, в общем, преград оказать эту меру. В течение 3 дней мы должны буквально это дело отработать. Вот 23 заявления, которые на сегодня у нас поступили, это в основном Алекпинский район, Алданский район, город Якутск. У нас пока было одно заявление. И вот мы выходим и находим этих детей, находим этих студентов, которые обучаются у нас даже, вот, ну, скажем, за пределами Республики Саха-Якутии. Вот мы начинаем решать. То есть тут задача стоит, вот в течение вот 2-3 дней мы должны максимально упростить процедуру. И руководитель той, скажем, образовательной организации, если, например, ребенок посещает ту или иную школу, бесплатно, в общем, питается, да, школьник там 5-6 класса или, там, скажем, 11 класса, сразу директор, значит, издает приказ о том, что освободить, в общем, этих детей от, скажем, от платы родительской в детском саду или, скажем, предоставить бесплатное горячее питание. И этот ответ, он же уходит же таким же методом, он уходит обратно вот в МФЦ. То есть заявитель уже может эту меру посмотреть. То есть может отследить там же? Да, может отследить, МФЦ, да? поэтому там это, в принципе, для него это максимально удобно. Но могут быть и отказы, потому что у нас тоже вот, мы сегодня там одно заявление смотрели, то если, например, не доказана, да, скажем, там степень родства, то она может быть, эта мера не оказана. В этом году школьники, набравшие 100 баллов, получали от правительства региона по 100 000 рублей. Известно, куда ребята направили деньги? Может быть, чаще всего направляли деньги? Ну, это очень хорошая инициатива, я думаю, да, потому что это и моральная поддержка, и материальная поддержка за те знания, которые ребенок получает, скажем, в течение 11 лет. И очень отрадно, что вот в этом году у нас 21 выпускник из 7 муниципальных районов. Это в городе Якутске 12 школьников, в городе Мирном вот тоже их у нас 4 стобальника, и вот 2 стобальника. У нас 1 стобальник из Усьмайского района,
И вот один стабальник из города Якутска, дважды стабальник, считаете, да? Мы, значит, выходили на них, вот готовясь к этой передаче, но они не потратили, они вложили все деньги, потому что дети сейчас понимают, что вкладывать и, в общем-то, в будущее в свое образование, наверное, это очень хороший посыл, да. Значит, мы все вот эти наши стабальники поступили в высшее учебное заведение. Значит, двое поступили вот в Северо-Восточный федеральный университет, а остальные у нас поступили в лучшие центральные вузы, которые у нас есть. Это в основном специальности журналистики, что нас тоже очень радует, да. Поступили на механике и оптике, механике, математике, по информатике. Значит, у нас есть, по-моему, два, которые поступили в первый московский медицинский институт. Вот 4 обучаются, вот, как я сказала, в Санкт-Петербурге по прикладной информатике. У нас один, значит, поступил в Московский инженерно-строительный институт. То есть эта представленность вузов, она впечатляет. Я думаю, что в Московский государственный университет поступили на химический факультет, что очень тоже сложно, да. Я думаю, что вот они справятся. И самое главное, вот то, что вот они получили премию первыми, да, наверное, они, наверное, наши надежды оправдают. Но они как сами-то реагируют, ребята, на эту премию? Вдохновила ли, может быть, их? Да, у нас была организована прям торжественная церемония, мы пригласили родителей, педагогов, потому что все-таки 11 лет проучиться и вложиться, да, вот в свои знания, и вот этих детей отличает очень высокая мотивация. Я думаю, вот 100 тысяч вот как раз-таки станут и одним из как бы стимулов, да, для, вот опять же говорю, вложения в свои знания. Вот вы сказали, многие ребята поступили в центральные вузы, лучшие вузы страны. А вообще, если говорить о выпускниках Якутии, чаще всего ребята выбирают, где учиться, в СВФУ или все-таки в центральные вузы? Северо-Восточный федеральный университет у нас флагман вообще системы высшего образования у нас в республике. И вот на съезде тоже вот ректор Анатолий Николаев у нас выступал. И вот среди там федеральных вузов мы занимаем очень неплохое место. Мы в 20-ке лучших федеральных университетов. Я думаю, что это тоже является одним из показателей того, что у нас конкурс все равно сохраняется на все специальности Северо-Восточного федерального университета. В этом году, значит, там более 5000 выпускников поступило. И кроме этого, как я уже говорила ранее, у нас есть целевая подготовка, это по востребованным специальностям для экономики республики, это в центральные вузы. Это в первую очередь медицина, потому что мы знаем, что нам нужны очень такие профессиональные специалисты в области современной медицины, вот, на основе информационных, наверное, технологий, да, вот каких-то. И у нас ежегодно выделяются места в МВТУ в техуниверситете имени Баумана, в тот же инженерно-строительный институт московский. То есть эти вузы, эти места, эти направления, они у нас формируются из госзадания, да, из госзаказа, который на сегодня у нас существует. Это как потребность в этих узкопрофилированных кадрах для экономики нашей республики. Ну, если вообще говорить в целом, каков процент выпускников поступает вообще в вузы у нас в Якутии? Так, поступаемость у нас, немножечко, скажем, снизилась, да, поступление в высшее учебное заведение. Это, само собой, зависит от многих факторов. Это и от качества образования, от качества сдачи единых государственных экзаменов. Ну и вот последние 5 лет мы отмечаем рост поступления в средние профессиональные образовательные организации, потому что сейчас с началом, скажем, реализации национального проекта образования, в части реализации проекта «Молодые профессионалы», наши средние профессиональные образовательные организации, сейчас там конкурс у нас очень большой, у нас даже там есть в этом году, у нас на одно место поступали более 20 детей, был конкурс.
И определенно это ставит тоже систему образования проблема, то есть, озадачивает, наверное, да, потому что все-таки учиться 5 лет, да, или там 4 года, или все-таки через 2 года, 10 месяцев получить специальность и начинать работать. Поэтому вот мы должны подстраиваться, наверное, да, под реалии сегодняшнего времени и под запросы молодежи нашей, которая хочет быстро получить современную профессию, возможно, даже, почему и нет, рабочую профессию и начать там заниматься любимым делом. Мы уже начали говорить в выступлении ректора именно на съезде «Педагогическая общественность». Вот расскажите об этом мероприятии. Оно прошло в 14-й раз, насколько нам известно. Значит, в этом году у нас вся общественность педагогическая ждала 14-й съезд у нас 7 лет. Он должен был у нас пройти в 2020 году. Но, к сожалению, из-за пандемии у нас этот съезд был перенесен. И 7 лет мы ждали этот съезд. И как раз-таки он прошел в очень, скажем, особых исторических условиях, потому что мы в этом году отмечаем столетие нашей автономии, якутской автономии. Мы отмечаем в этом году столетие создания первого наркомата просвещения. И буквально 500 делегатов, которые у нас прибыли из всех муниципальных районов, как раз-таки это форум, это высший педагогический форум, съезд, где собираются лучшие учителя, лучшие педагоги дополнительного образования, ветераны, педагоги, да, и молодые учителя. Поэтому у нас было достаточно много мероприятий. Тот формат, который предложило наше министерство, это его провести как педагогическая декада. Я думаю, чтобы скучно не было никому. И педагогическую декаду мы начали как раз-таки с Дня дошкольного работника, который отмечается у нас в Российской Федерации. С Дня государственности мы дали старт этим мероприятиям. В этом году мы по инициативе Владимира Путина, да, президента нашей Российской Федерации, у нас впервые на российском уровне у нас отмечается День СПО. Это 2 октября. Мы его провели тоже очень торжественно. Как раз-таки съезд позволил собрать у нас экс-министров, в общем, бывших директоров, которые руководители профессиональных образовательных организаций. У нас на сегодня 42 профессиональных организаций, которые, я же говорила, они уже находятся на передовых позициях, и не только, скажем, в республике, а также занимают у нас призовые места и находится тоже в 5 лучших среди субъектов Российской Федерации. Это оснащение наисовременнейшим оборудованием, технологиями. И, конечно, детям это очень интересно. Сразу несколько учителей представят Якутию на очередном форуме классных руководителей, который пройдет в Москве 22-23 октября. Кто представит регион в этом году, и как проходил отбор? Значит, 2-й форум, это Всероссийский форум классовых руководителей. Как вы знаете, у нас с 2020 года тоже есть федеральная поддержка в этом плане, да. Значит, мы выделяем дополнительная, есть денежная поддержка для классовых руководителей, потому что мы понимаем, что это очень большая, колоссальная работа. И во 2-м форуме у нас было принято 64 тысячи заявок со всей Российской Федерации. Конкурс прошли у нас 1300 классовых руководителей. И отрадно, что наша республика тоже будет принимать участие 22-23 октября. Это у нас 8 классовых руководителей педагогов из 5 муниципальных районов. Тоже отрадно то, что там у нас представлен город Ленск, Усть-Майский район, Мегино-Кангаласский район, город Якутск. Я думаю, что эта площадка как раз-таки то приоритетное направление, которое сегодня ставит государственная политика в сфере образования, это поддержка классного руководства, создание, скажем, такой отдельной такой воспитательной среды и площадки для общения тех людей, которые находятся в прямой связи с нашими обучающимися.
Ну, вернемся к делам нашего региона. В начале сентября были торжественно открыты сразу несколько школ в Якутии. Отличаются ли по оснащению школы в Якутске и в районах? В этом году у нас ежегодно, да, у нас по поручению Айсена Сергеевича, у нас ежегодно открывается вот, определенное количество, 10 школ, значит, по 10 дошкольных образовательных учреждений. Я думаю, это стимулирует, во-первых, всех жителей, наверное, всех родителей. И в этом году вот мы 1 сентября открыли 4 школы. Это школу в селе Тамалакан Верхневилюйского района, значит, школу в Крескатыл, это Намский район. Также мы открыли школу, правда, она немножко мы ее подремонтировали, это СОШ номер 1 города Якутска. Ну и 4-ю школу, ой, я забыла. Ну, мы вспомним, да, но чем они отличаются? И вот у нас в этом году впервые был проведен масштабный такой проект федеральный. Это модернизация школьных систем образования. Мы провели в 56 образовательных организациях капитальный ремонт. Это тоже немаловажный момент. Республика получила более 3 миллиардов рублей на реализацию этого проекта. Я думаю, что как раз-таки эти национальные проекты нам помогают в общем, понять детям, что и в любой глубинке, скажем, Российской Федерации, в любой глубинке, скажем, нашей республики оснащена школа наисовременнейшим тоже оборудованием, ведется ремонт в соответствии, скажем, с теми требованиями, которые есть в федеральных требованиях, да, по оснащению школьных. И кроме этого у нас эта программа подразумевает 100% повышение квалификации для педагогов этой школы, которые вот, задействованы в этом проекте, да, и получение тоже оборудования. Я думаю, что сейчас мы ничем не уступаем. Это школа, скажем, там в Нижегородской области или, скажем, у нас тут в Ишмайском районе, совершенно они по оснащению ничем не отличаются. Следующий год в нашей стране будет объявлен годом педагога и наставника. Как вы считаете, это будет мотивировать учителей, ну и пойдет ли больше студентов учиться в вузы педагогические? Педагогические вузы, да, я думаю, что это станет большим стимулом как для престижа вообще профессии учителя, потому что вот век современных информационных технологий, глобальных, там, скажем, да, глобального интернет-пространства, очень ценно общение как раз-таки учителя с учеником. Я думаю, что этот год педагога и наставника, который объявлен Владимиром Владимировичем Путиным, я думаю, что он нашел уже широкий отклик в педагогической среде во всех субъектах Российской Федерации. Мы тоже готовимся к этому году. 14-й съезд, вот на многих площадках мы обсуждали уже вопросы подготовки к этому году основному, потому что все-таки обратить внимание на статус педагога, на статус и вообще вот на роль педагога в формировании, скажем, уже общественного сознания, формировании личности, значит, будущих граждан, это очень велика. И в год педагога и наставника у нас будет проведены очень много тоже мероприятий, мы планируем, но мероприятия не ради мероприятия, а вот именно в содержательном плане. И здесь вот отрадно, что у нас на пленарном заседании Айсен Сергеевич озвучил, что в следующем году он выделит 100 тысяч рублей в 36 муниципальных образованиях для педагогов и наставников. Но у нас тут будет создана комиссия, будет положение. Я думаю, что вот мы уже накануне там учебного года мы это дело организуем. И конкурс будет большой, там будут охвачены, наверное, мы постарались охватить все муниципальные районы, то есть с каждого муниципального района будет отобран один педагог. И вот сам муниципальный район решит значимость того или иного педагога, наставника, который внес определенный вклад.
или, возможно, это будет какая-то надежда того или иного муниципального района на того или иного педагога. Я думаю, что в этом году у нас тоже рост нефть-газ, да, компании, у нас тоже в этом году учредила 100 педагогам по 100 тысяч. Мы надеемся, что такая практика может поддерживаться другими компаниями, которые у нас работают на территории Республики Саха-Якутия. Мы тоже во время съезда, во время педагогической декады организовали торжественную церемонию. Приехали очень многие педагоги, несмотря на то, что вот они находятся в разных уголках нашей республики, приехали, и все-таки мы должны поднимать статус педагога, потому что в последнее время мы наблюдаем, что у нас отток молодых кадров в педагогическую среду у нас немножко все-таки отмечается. Вот вы сказали о премии 36 педагогам в размере 100 тысяч рублей. Но как вы считаете, есть ли шанс получить ее у молодых учителей? Или все же это будет, как говорится, битва титанов? Ну, скорее всего, здесь я же уже упомянула, что вот как решит муниципальный район. Все-таки мы можем дать и надежду молодым, потому что все-таки мы должны поддержать и молодых людей, которые находятся и работают, скажем, в нашей очень сложной отрасли, да, потому что сейчас очень многие бегут, скажем, да, но тем не менее мы должны поддержать и молодых людей. Я думаю, что у всех сейчас равные шансы есть, потому что у нас такие педагоги молодые тоже есть, которых знает и не только вся республика, но и по всей Российской Федерации. Поэтому тут, наверное, я не скажу, что это будут какие-то возрастные ограничения по этой премии. Премия, она будет избрана, как мы уже сказали, народом, жителями, родителями, которые являются основными заказчиками. Ну, если говорить о сегодняшнем дне, существует ли кадровый голод в сфере учителей или педагогов хватает? Вот ежегодно, к сожалению, вот у нас, как я уже сказала, вот наблюдается отток вот молодых, в общем, скажем, выпускников, да, молодых выпускников. Вот, у нас примерно, вот если говорить, вот мы провели аналитику, у нас примерно уменьшилось на 1,2% за последние 3 года. То есть, например, в этом году у нас не хватает 110, скажем, учителей-математиков, а у нас всего лишь туда устроились 11 выпускников Северо-Восточного федерального университета. То есть у нас есть определенная проблема, но я думаю, что при консолидации наших усилий, да, мы эту проблему решим. В этом году мы открыли в 15 муниципальных районах психолого-педагогические классы. У нас такая практика тоже в свое время была, это лет 20 назад. У нас были педагогическая гимназия, вот там Гинская педагогическая гимназия, у нас были педагогические классы. В свое время вот какой-то вот отрезок времени у нас они немножко выпали, скажем, да, из поля зрения. И вот на сегодня у нас обучается в этих 15 муниципальных районах 495 учащихся. Я думаю, вот они как раз пополнят наши ряды. Но важно их мотивировать, и важно поощрять, наверное, руководителей образовательных организаций, которые все-таки взялись за это очень сложное дело, потому что сейчас вот привить любовь к педагогике, привить любовь в школе, да, вот при, скажем, все тех вот негативных, скажем, сейчас очень же трудно заниматься воспитанием и обучением, тем более достигать качества образования, это очень сложно. Но тем не менее мы будем эту работу продолжать. У нас есть педагогический институт, значит, Северо-Восточный федеральный университет тоже, руководство тоже думает об этом. Я думаю, что вот мы эти наши тоже госзаказ, да, наша целевая подготовка тоже даст определенную помощь. Ну, то есть в любом случае профессия учитель, педагог, она не теряет актуальность, и в будущем этому будет уделяться особое внимание, педагогов у нас будет становиться больше, ну и мы уверены в том, что профессия учитель станет еще престижнее, и наши студенты не будут не просто учиться на педагога, а еще и будут работать в этой сфере. Да, хотелось бы, конечно. У нас, оказывается, меры поддержки как и на региональном уровне, так и на федеральном.
Значит, с 2020 года у нас реализуется проект «Земский учитель», в котором тоже участвуют у нас не только учителя из нашей республики, а также участвуют из других субъектов. Вот за последние, скажем, 2 года у нас по этой программе у нас приехало и работает 50 учителей. Вот в этом году, в 2022 году у нас было 15 квот. Мы освоили эти цифры, да, и в основном, если мы в первый 2020-2021 год мы отправляли, скажем, в арктические районы, где у нас, скажем, остро наблюдается нехватка педагогических кадров, то вот с прошлого года у нас эта потребность у нас есть и в других группах. Это в Вилюйской группе районов, в центральной группе. Я думаю, что это тоже одна из мер поддержки, которая важна для нашей отрасли. Кроме этого, у нас есть региональная программа «Учитель Арктики», по которой у нас ежегодно более где-то 25-27, вот в этом году у нас 21 молодых выпускников наших образовательных организаций поехали в отдаленные арктические районы. Для них оказывается тоже поддержка финансовая, это оплата проездных расходов, значит, предоставление жилья муниципальным образованием. Ну и, соответственно, тоже у нас есть программа по обеспечению жильем. Вот мы тоже ее оказываем. Ну что ж, спасибо, Алевтина Петровна, что нашли время, пришли к нам, ответили на наши вопросы. Желаем вам успехов в вашей работе. Спасибо. Спасибо всем. Ну, я напомню, вы смотрели программу «Якутия Лайв». Смотрите нас по будням на телеканале «Якутия-24». Расскажем, чем живет Якутия.